Солярис 2011 года, с 12 в эксплуатации. Так, пробег 166. Запись начата. Сколько там у нас за бортом? За бортом 15 градусов. Запуск с утра. Машина холодная. Сейчас бортовик прогрузится. Сколько там температура? Температура антифриза 14. Сейчас запускаем. Небольшой стычок есть на холодную. Капот дернем. Вот так работает на холодную. Особо не слышно никакого стука. Может, потому что обороты повышенные, прогревочные. В общем, что менялось? Цепь менялась на усиленную, фазовращатель менялся. Клапан менялся. В принципе, по навесному ничего не гремит. Вот так работает на холодную. Со стороны не слышно, с улицы. Можно сказать, нормально работает. Вот, сейчас температура. Ну, температура 32 антифриза. Ну, в салоне тихо. Чуть-чуть что-то слышно. Сейчас видео на паузу поставлю. Посмотрим, что будет попозже с прогревом. Так, температура 58. Обороты, считай, 900. Начал появляться стук. Сейчас. Вот он, появляется стук с прогревом. Становится отчетливый. Доносится откуда-то сверху, ближе к гуру. Слышим со стороны. Ну что можно подумать, блин? Поршня. Почему на холодную не стучат? Или с прогревом голова поршня расширяется, становится больше, чем юбка, юбка начинает долбить. Либо клапана зажимает с прогревом.
Зазоры я не мерил еще. В прошлый раз, 4 года назад, был такой же стук. Выщелкнул натяжитель с 4 на 6 зубьев. Стук исчез. Сейчас, спустя 4 года, стоит новая цепь, новый натяжитель, новый фазовращатель. С натяжением игрался как мог. И 2 зуба, и 3, и 4, и 5 даже натягивал на новой цепи. Бесполезно, стук не уходит. Но стук такой же. Температура 69. В салоне слышно прекрасно. Ставлю видео на паузу, пусть еще прогреется. Температура 77. Обороты 700. В салоне слышно. Откуда он локализуется, непонятно. По всем ощущениям сверху. Делалась раскоксовка, эффекта 0. Кстати, на 2 видосах в ютубе в комментариях видел, что лечили такой стук заменой датчика коленвала. Вчера датчик коленвала снял, был засранный, почистил, прозвонил, мультиметром промерил, нормальный рабочий датчик поставил, никаких изменений. Вот так постукивает. Сейчас сколько там? Ну вот 83 градуса. Температура антифриза. Так. Ну, масло чуть поменьше, 79. В салоне слышно. Прям сильно слышно.
Кроме как дискомфорта от того, что стучит, никаких больше неприятностей не доставляет. То есть едет хорошо, компрессия в норме. Вот. Ну, расход топлива повышенный, потому что катализатор у меня выбит, стоит обманка с катализатором, но коррекции все равно не в норме, поэтому поджирает, надо прошивать. В общем, сейчас видео на паузу поставлю, пускай еще прогреется. Еще интересная такая цикличность у звука. То есть он какой-то непостоянный ритм у него. Вот стих. Вот с пропусками. Ладно, пускай еще греется. Проехался около километра. Остановился. Коробка на драйве. Какой-то стук с пропусками. То есть не постоянно. Так, ладно, сейчас еще проедемся, чтобы полностью прогрелся мотор. Движения, никакого дискомфорта нет. То есть абсолютно нормально едет. Температура 89. Так. Масло 95. Вот, стихает после оборотов. Обороты поднял, стих, стоит на холостых, чуть-чуть начинает проявляться. Ну вот, проявляется. Сейчас под капотом послушаем. Температура 92. Вот, обороты поднял. Сейчас за блок попробую опустить.
Ну, в принципе,